Короче, у меня в голове укрепилось, что когда я в отношениях, я не разъебываю. А когда я один, я разъебываю. Потому что вот это всю карьеру так шло. Типа, вот у меня там новый Мэрин, все хиты, я не в отношениях. Потом мы сошлись, и опять какая-то хуйня началась. Даже раньше это было. Еще период, когда я был красноволосый, блядь, помнишь? Жирный, блядь. То есть сначала я разъебал вроде, ну, по своим меркам, там, изи-рэп, вся хуйня, да? Потом я с Диларой, и вот период вот этого красноволосого, блядь, депрессивного уёбка. Потом новый Мэрин, вся хуйня, я опять один. Потом мы сошлись, я опять нихуя не делаю. Потом миллион доллар альбом, мы опять расходимся. И после него мы опять сходимся, и опять все хуево. А недавно я понял, блядь, что, сука, я-то разъебывал всегда, когда она рядом была, и уходил. А потом, когда мне все стало хуево, я возвращался, набирался сил, снова разъебывал и опять уходил. Прикинь, какой гондон, блядь. И вот только недавно это понял, что, блядь, так все это время я разъебывал с ней.